Мои адвокаты на протяжении полтора года, ну, некорректно, защищали меня. Я потом по этому приводу конкретно скажу. Ну, то, что они меня убедили молчать, ничего не говорить, это факт. По... Даже на протяжении этих полутора лет и по окончанию следствия мне не дали ознакомиться с следствием. Это может даже подтвердить пан прокурор. Мне сказали, подписывай, не затягивай в суде. Почему? Я имею полное право. На знакомлю с делом, я даже не знаю, что у меня там написано на меня. Вообще не представляю. Только почитал одно обвинение. В этом обвинении нет ни моего ранения, ни то, что меня хотели по горлу ножом резать. Ничего нету, то, что я говорю. А есть только одно обвинение, умышленное убийство. И на эти же самые протяжении полутора лет я сколько раз вертался судьям, сколько доказов было меди по медицине, что я потребую срочной, негайной госпитализации и провести операцию на, на, сердце. Пять раз суды заповязали именно Сагадина. И доповести суду, что вывезли, сделали обследование, прооперировали. Но уже второй год пошел после последнего, последнего ухвала апелляционного суда. Сарадин молчит. Меня никто не вывозит. Суды не звертают на эту Это так не останется. Я в Европейский суд на вас буду подавать, пан Николай. Поверьте мне, вы ответите за катувание моих здесь. За невыконание судовых решений. Вы ответите, если я раньше еще не помню. Как вы добиваетесь, чтобы я помнил здесь. И я это официально вот подаю заявление, Ваша честь, о привлечении пана прокурора уголовной ответственности за неуконание судовых решений Суд порадившись, постановив роз'яснити вам, що звернутися з заявою ви можете до відповідних органів, до поліції про притягнення до відповідальності, кого ви там вважаєте за потрібне. Суд не звертається не до поліції, ні до інших правоохоронних органів з приводу внесення відомості в єдиний державний реєстр. Ой, до судових розслідувань суд цього не робить. Якщо ви вважаєте, що проти вас вчинено злочин, будь-якою особою ви можете самостійно звернутися. У вас є відповідні захисники. Дане звернення не стосується розгляду цієї справи. Я заяву підтримую, оскільки, якщо позиція Анатолія Петровича така, то ми підтримуємо його в тих у всіх тих моментах. Які дійсно заслуговують на увагу, досить багато є питань, досить багато є невідповідностей в документах, які відбувалися і на досудовому розслідуванні, тому ми їх вивчаємо і в подальшому дамо їм праву оцінку.